Hi friends, this is an Audi Q5 with a headlight corrector error. I see an icon on the dashboard that the advanced front lighting system is damaged. The computer diagnostics determined the error on the suspension level sensor. This car has two sensors, one on the front left arm and one on the rear left arm. Now we need to diagnose the sensor, remove the connector from it, and inspect the condition of contacts and tightness to it was not wet, oxides, and broken connections. If everything is okay, turn on the ignition and multimeter measures the contacts ground, power supply plus 5 volts and signal. On the body of the connector signed pin numbers 1 and 3, 2 and 4, one of them is not used. If everything is okay with the power supply, go to the removal and inspection of the sensor. I check if the rod from the sensor is not broken and proceed to disassembly. I unscrew the rod from the lever, unscrew the protection from underwing and underwing itself. It is fastened on 2 nuts. The sensor itself has 1 bolt fastening. Вот, и сам датчик крепится одним болтом, гайкой шпилькой. С этой стороны, что ли? Ни с какой стороны не видно. Вот он на этом кронштейне на 13 выкручиваем. Вот, сначала, значит, переключен датчик, потом подкрылок его, всякая лабуда. Откручиваем его и вынимаем. Датчик не рабочий. Датчик в руках. Let's take out the broken sensor. Though it is possible to see the number, it each has own. Check applicability on VIN and the catalog. This is the sensor mount. There is a hole for the bolt and for the wiring harness. Вот здесь вот на этой штучке крепится, значит, провод защелкнулся, развернулся, здесь закрепился и пошел сюда наверх. G78 front left hand clearance sensor. Была ошибка, давайте сейчас проведем. Let's run a check on this fault. Искать неисправность, так, найти выполнять пусть неисправность и обработать. Давайте 3 нажмем. Конец проверки. Так, обработано в блоке управления. Ошибка была. The error was static and would not clear. Не сбрасывалась. Так, где она у нас была? Климат. О, корректор фара, вот она. Let's go into the control box again and check. Обрыв цепи, так, короткое замыкание. Код ошибки 00496 010. Ну, там какая-то надо, давайте развернем экран. Так, и она не сбрасывалась. Я, короче, подключил датчик без установки. I connected the sensor from another car to the connector. The error is now removed. Да, все, ошибку удалил. It means the sensor is working and can be installed. Так, вот он, корректор фар. Без ошибок. Датчик рабочий. Now I can tell you what it is from the car. It is the rear sensor from the Audi A6C7. Это датчик задний от A6C7 по номеру. It has the same number as mine, but its bracket and rod are different. Не подходят тяги. Вот кронштейн. Тяга кривая должна быть, кронштейн Г-образный. Здесь кронштейн ровный. It is difficult to do, because the bolts are screwed into the bronze sleeves, oxidized there, and sleeves rotate on their axis. Бронзовые втулки внутри. But I know how to do it. See below. Если они провернутся, то капец будет. А так, да, можно пробовать ставить А6C7 наперед Audi Q5.
I sawed off the bolt heads and removed the bracket. Болгаркой отпиливаем, берем паяльник с обратной стороны, греем, выдавливаем втулки и берем сквозные болты. Now I use a hot soldering iron with a round tip of the right diameter to squeeze out the remnants from the backside. Либо проставочки какие-то поставить, пластик, алюминий, медь, и под них уже Holes are slightly larger than they were, so I use bolts of the appropriate diameter. This is the final result. ничего не задевает. И так как втулки мы выпрессовали, там отверстия больше. Main thing is not to mix up how it is. Before disassembly need to make the markings. Remains to be installed on the car. Thanks for watching and subscribing. Look forward to more videos. Good luck to all.